Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. неоднократно до нас зверталися учасники, АТО, члени родин учасників, АТО. І, і виникає дуже багато питань, тому було вирішено створити громадську раду учасників АТО ветеранів, АТО при виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради, і ми вирішили її презентувати. Якраз нагоді стало те, що до нас звернувся центр безплатної правової допомоги з ідеєю презентації тих програм, тих проєктів, тих організацій, які на сьогоднішній день надають перш за все праву та іншу допомогу всім ветеранам АТО, які є на території нашого міста, нашої області. На жаль, наші місто невелике, постійних представництв таких організацій у нас досить таке мало. Але сучасні технічні засоби дозволяють звертатися до фахівців, до юристів, Постійно. Форум правозахисників, і захист прав учасників АТО. Ми всі розуміємо, що ця категорія громадян це ті, кому потрібна особлива зараз увага. І для цього ми сьогодні сюди запросили і Дніпропетровську асоціацію об'єднань учасників АТО, і представника Державної служби у справах ветеранів війни, і громадську організацію Юридична Сотня, Правозахисна група Січ. Це всі ті організації, які є партнерами нашого центру, з якими ми співпрацюємо і в якості. Правової допомоги, яких ми впевнені, тому ми хочемо запросити їх сюди до слова потім і познайомити жовтоводців, учасників АТО з цими організаціями. Тому що, як кажуть зараз, об'єднуйтеся для досягнення добрих ідей всі разом, ми зможемо змінити нашу країну на краще. Доброго дня, шановні присутні. Я слівка Андрій Володимирович. Мене вибор рішенням Міського комітету міської ради було прийнято положення про затвердження громадської ради учасників АТО, а вибити е, Нашою метою є, в першу чергу, це допомога і як можна більше розповсюдження інформації, що є е, органи, є організації, які можуть і хочуть допомагати нам, допомагати нашим сім'ям в вирішенні проблемних питань, які в нас. Стосується на цей день шанування пам'яті загиблих, вирішення всіх соціальних проблемних питань. Прошу звертатися за допомогою. Будемо допомагати чим можемо і звертатися до всіх, до кого можна. Знаходимося ми в нашому комітеті міської ради на першому поверсі, 101 кабінет. Дні, в які працюємо в середу з 15-ї години до 17-ї. І в суботу з 10-ї години до 12-ї. Контактні телефони це мій особистий телефон мобільний і телефон секретаря Олександра. Получається, мій 097, 042, 32 93. Сливка я Андрій. І Музиченко Олександр 095 915 0159. Можна звертатися. Ну, в робочу годину, Ну, якщо є якісь питання, то в будь-який час будемо раді допомогти. І першим я слово надаю Івану Начовному, голові Дніпропетровської асоціації об'єднань учасників АТО, представнику центру допомоги учасникам АТО при обласній державній адміністрації. Людей, Расскажу, почему в этом есть необходимость, почему вы здесь собрались, как бы, да, и почему вот то, что сделали в желтых лодах», это обалденный пример для всей остальной области, потому что у нас, насколько я знаю, больше нет нигде вот таких мамадских рад и органах не ставило самоврядование. То есть есть разговоры, предпосылки, что-то создание, но вот именно такого, чтобы собрались сами и сделали без каких-то там указаний, скажем там, сверху либо попыток как бы навязать какое-то мнение, это очень хорошо, Но за это вам большое спасибо, я надеюсь, что мы будем активно работать. Что такое вообще громадская э, спилка, то есть зачем она существует, почему возникла такая необходимость и почему, собственно говоря, участники АТО должны и необходимы э, участвовать в общественной жизни, нужно понимать с самого начала, да? ну, во-первых, мы все с вами граждане страны, так? То есть я гражданин, Алексей гражданин, мы все граждане своей страны, соответственно, только мы имеем право принимать решение, как эта страна будет развиваться. Если мы не готовы принимать решение, как будет страна развиваться, то, соответственно, мы перекладываем эту ответственность на других людей, а потом начинаем включать, что? Зрада, все пропало, они нас обманут и все остальное. Это происходит только в одном случае, когда мы перекладываем ответственность. Когда мы берем ответственность за себя, то, соответственно, я отвечаю за свои шаги, вы отвечаете за свои шаги, и мы можем винить только самих себя. Правильно? Но так получилось. Может это хорошо, может быть не очень, но у нас, я простым языком буду говорить не юридическим, потому что юристы будут меня управлять, но так, чтобы все участники АТО понимали, у нас существует, скажем так, два направления ветки власти. Да, это власть, которая представлена органами управления, то есть исполнительная власть, по линии администрации президента, то есть и всего остального. И власть, то, которая объединяет территориальный громад, называется органами своего власти, то есть те, которые выбираются на местах. И если с точки зрения управленческой власти, да, там, власти по линии президента, это обла администрации, рай администрации, департаменты да, различного, то, скажем так, с ними общий язык находится достаточно просто, да, потому что там все чиновники сидят, и каждый из них выполняет часть своей работы, он как бы отвечает за свою какую-то деятельность, да, и, соответственно, он ее плохо делает, на него можно пожаловаться, пожаловаться руководитель, он либо получит втык, либо, в конце концов, мы можем его уволить. То есть, чтобы вы понимали, в области достаточно много произошло кадровых изменений, когда участники АТО помогали нам вот находить вот этих вот неправильных людей. Чтобы вы только понимали, мы поменяли только двух глав э, Держгеокадастра, поменяли трех начальников департамента транспорта в области, поменяли здравоохранение. То есть, ну вот, этот движ нужен для того, чтобы мы как бы избавились от всего того балласта, который рассказывал, но ничего не делал. То есть задача органов местного самоуправления, чтобы их система работала, чтобы не было сбоев. Найти сбой на каждом шаге может тот активист, который ну, поучаствует в самом процессе. Разложите для себя направления, которые эффективны. Ну, с точки зрения области, да, можно сказать, что основная проблема для участников а то, те, которые у меня сталкиваются, да, ну, не проблема, а вопросы, с которыми они сталкиваются. В первую очередь, это, скажем так, бумажная работа, да, то есть разобраться со всеми бумагами, чтобы у тебя все было здесь по всем пакетам документов. Вторая задача – это разобраться со всеми возможностями, которые тебе предоставляют твои статусы, которые ты имеешь. Будет это участник боевой будет участник войны, будет ты инвалид войны, прошу друг там, друга, а будет это статус семьи загибло. То есть нужно разобраться, как, что из этих статусов, что дают. Третий нюанс, который у всех возникает, это соответственно, с, э, с теми заявлениями, которые делают политики на, на камеры, да, а потом органы местного собрания приходится разбираться с этими проблемами. Ну, в частности, это земля, да? потому что по закону у нас все граждане стали равны между собой, но почему-то участников АТО сделали равнее, чем другие, да? но это не есть пильга, об этом, думаю, будет говорить, это есть право на вашу реализацию. Хотите реализовывать, не хотите, это ваше право, это право получить удостоверение водителя транспортного средства. То есть вам же никто не говорит, что это ваша пильга. И вы все стройными рядами идете получать категорию А, Б, С, Д, Е и так дальше. Вы все знаете, что это ваше право, правильно? Чтобы воспользоваться правом, нужно закончить школу, да, заплатить деньги за курсы. Мы участники АТО, можем взять это бесплатно, да, там за, за счет даже бюджета. Вот, в конце концов, сдать экзамены и получить право на вождение. То же самое и земля. Земля это право. Мы можем реализовать, мы можем не реализовать. А кричать, что нам должны ее дать, никто нам не должен. Что-то что мы 20 лет не кричали, что нам должно. Вот, соответственно, это нужно тоже понимать. Следующее это здравоохранение. Здравоохранение всегда будет упираться в бюджет. Потому что так получилось, что государство эту львиную долю ответственности переложило на местные бюджеты. И, соответственно, если у нас есть право там, на бескоштовное да, там, або мы говорим о отрывании бескоштовных лидер, то каждый из нас должен понимать, что это деньги. А деньги должны откуда-то взяться. И просто кричать, что нам не дают лекарства. Может, врач и хочет их дать, может и депутаты готовы вам их дать, но нет финансов, которые позволят компенсировать эти средства. И для того, чтобы это понимать, вот должны быть такие рады, которые понимают механизм работы. Мы сейчас в области запустили этот механизм, сейчас он отрабатывается на Днепре по здравоохранению. Да сегодня не приехал, он вам детально рассказал. Но вкратце расскажу так. Мы сейчас собираем по точкам, сейчас в Днепре, по всем районам, собираем представителей медицины. У нас присутствует начальник департамента здравоохранения Горсовета, да, который присутствует на всех собраниях, собираются участники АТО с каждого района города. Вот, и обсуждают проблемы, как работает, что не работает. Потому что участники АТО постоянно обращаются да, там, за анализами, за консультациями, за всем. И мы собираем вот такую статистику. И потом смотрим, какие механизмы работают, какие недоплаченные, скажем так. Делаются выводы. Следующий район, следующий район, следующий район. Когда соберется вся информация, мы будем говорить, что у нас либо система где-то пробуксовывает, но мы понимаем каждую конкретную точку. В идеале мы должны хотим добиться того, чтобы, предположим, мы не говорили, что-то не хватает, участник того, приходит предположим, к своему врачу, врачу он дает направление на обследование, да, участник этого идет на это обследование, если есть необходимость, он платит деньги там за анализы, за МРТ и все остальное, потом эти чеки он приносит в гору управления по делам участника АТО, да, отдает, и ему происходит компенсация из местного бюджета за эти э, ну, процедуры, скажем так. То есть это идеальный механизм, он везде будет по-разному, потому что не везде, ну, мощный бюджет, и не везде это можно сделать, но этот механизм позволяет отследить, что где как работает, и что не работает. Это пример по здравоохранению. И таким образом мы выделяем разные направления, на каждое направление мы выделяем своего ответственного человека, да, и он аккумулирует на себя информацию от всех участников АТО, которые есть в районе. Вот сколько желтых водах у нас участников АТО? 275. 275, да? Все из них на связи? Вот, мы недавно приезжали в желтые воды, если собирались на Угорсовете, да, там беседовали. Я еще был с Натальей Шулик, я с по делам переселенцев. Бо то как, бы, ситуация как раз и сводиться в проблемі тому, що нужно найти где они не потеряются. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.